Уважаемые народные депутаты и избиратели, Севастопольцы являются обладателями огромного богатства, 80 тысяч гектаров ценнейших земель. Эта земля не раз становилась нашей общей крепостью. Борь... Могила наших отцов, земля обильно политая кровью и потом, ее защитников и созидателей. Не профукать это богатство, не дать разворовать, сохранить это для потомков это наше общее дело. Но в настоящее время у нас за последние 8 лет очень большой ущерб принесен нашей громаде по распоряжению землей. А именно, произошло фактическое отторжение города от береговой зоны черты. Поставлен крест на возможности развивать город как туристический и рекреационный центр. Резко ограничивается возможность развития города как порта. Хаотическое вторжение застройщиков в зеленую зону города нарушает экологический баланс. Внедрение объектов капитального строительства, нового жилья, торговых центров Зону плотной жилой застройки порождают постоянные конфликты с населением, ведет к обострению политической обстановки. Массовая передача в частную собственность земельных участков, особенно в береговой черты ущерб интересам города, порождает социальную напряженность, затрудняет плановое развитие города в будущем. Особенно огромный вред городу нанес Куницин, господин, с 2006 по 2010 год, который присутствует в первых рядах партии Удар. Гурсовета разбазарил и распродал тысячи гектаров ценнейших земель. Положение дел не только не поправили, а даже усугубили его последователей. Это произошло по причине того, что городом на протяжении длительного времени руководит примещики, руководят абсолютно безразличной судьбе города к его будущему. Полное игнорирование земельного кодекса, генерального плана детальной планировки. Детальной планировки привело к тому, что у нас разбазарена полностью земля. Но, несмотря на то, что э, э, значит, э, многое уже неповторимо и нельзя поправить, однако есть срочные меры, которые необходимо применить для того, чтобы поправить ситуацию. Строгое соблюдение земельного кодекса, генерального плана, плана детальной планировки всеми должностными лицами. Полное прозрачное принятие решения по любому земельному участку, возрождение планировочного совета, архитектурного совета, приведение общественных слушаний, предварительное обсуждение в СМИ судьбоносных для города проектов. Третье, жестокая борьба с коррупцией, введение существенных штрафов за нарушение правил землепользования, изъятие городом земли, используемой не по назначению или вообще не неиспользуемым арендатором и собственником. Дальше, создание действенного общественного контроля в вопросах землепользования и принятия законов, значительно расширяющих права громады в вопросах распоряжения землей. Поэтому фракция коммунистов инициирует принятие закона о статусе города Севастополя.